Здравствуйте, уважаемые коллеги! Предлагаю сегодня поговорить про такой частый симптом, как кашель. Начнем мы с вами с простого материала и перейдем потом к более сложному. Первый отрывочек я беру из поста в нашей группе, в нашем паблике «Медицинский английский ВКонтакте». Если вы еще не подписаны, обязательно подпишитесь, так как здесь функционал позволяет мне публиковать больше всего полезных материалов. Итак, кашель – это cough, cough. В конце мы произносим f. F is a reflex action to clear your airways of mucus and irritants, such as dust or smoke. Итак, кашель, cough – это рефлекторное действие, a reflex action. С какой целью? И здесь мы видим глагол очищать, для того, чтобы очистить, to clear ваши дыхательные пути, your airways, от чего предлог of, mucus это слизь, and irritants это раздражающие вещества, такие как such as dust это пыль, or smoke это дым. It's rarely a sign of anything serious. Rarely это редко. Редко это может быть признаком, a sign of это признак чего-то, чего-либо серьезного или какого-либо серьезного заболевания. Anything serious. Most coughs clear up within 3 weeks and don't require any treatment. Most coughs. Обратите внимание, что cough – это у нас с вами исчисляемое существительное. Перед ним стоит неопределенный артикль в единственном числе, а вот у нас множественное число этого существительного с окончанием s. Coughs. И еще один полезный глагол clear up. И здесь clear up – это не очищать, а это очищаться или проходить, в значении проходить, исчезать. И по-русски я бы здесь немножко изменила перевод и сказала, что в большинстве случаев кашель проходит, исчезает в течение 3 недель, within 3 weeks. И не требует никакого лечения, don't require any treatment. Посмотрите, какие хорошие фразы и словосочетания. Если мы хотим сказать, что какой-то симптом, какая-то болезнь проходит в течение какого-то времени, вот мы с вами берем вот этот chunk. Chunk – это такое словосочетание clear up within. И здесь называем срок, в течение которого это заболевание или симптом проходит. И вот еще одно полезное выражение. Если что-то не требует лечения, здесь это у нас множественное число, don't require any treatment, а в единственном числе было бы doesn't require any treatment. Doesn't require any treatment. A dry cough means it's tickly. Сухой кашель, а посмотрите, опять артикль стоит, a dry cough means означает it's tickly. Tickly – это щекочущий, то есть когда есть такое першение, которое заставляет нас кашлять. And doesn't produce any phlegm. Буквально не продуцирует никакой мокроты. Phlegm – это мокрота. Эти две буковки Ф, и вот эта у нас буковка не произносится, она немая. Phlegm. И в скобочках написано thick mucus. Thick переводится часто как толстый, а в значении жидкости это густой, то есть густая слизь. Thick mucus. A chesty cough. Chesty – это буквально грудной кашель. A chesty cough means phlegm is produced to help clear your airways. Грудной кашель или влажный кашель означает, что мокрота продуцируется, выделяется для чего? Опять, чтобы помочь вам очистить ваши дыхательные пути. Is produced – это пассивный залог. Если вы не очень сильны в пассивном залоге, посмотрите мой вебинар на эту тему. И еще раз обращу внимание, что глагол produce
Вот здесь в активном залоге кашель не продуцирует, doesn't produce, а мокрота не продуцируется. Это пассивный залог. Is produced. И опять видим глагол в сочетании с устойчивым выражением очищать ваши дыхательные пути. To clear your airways. To clear your airways. И давайте посмотрим, когда же нужно пациенту обращаться к врачу. Speak to a GP if. GP – это General Practitioner, врач общей практики или ваш семейный доктор. Если у вас кашель есть в течение более 3 недель, и здесь у нас время Present Perfect. В настоящий момент существуют разные мнения о том, учить грамматику или не учить. На мой взгляд, взрослому человеку стоит знать базовую грамматику, понимать ее, на первом этапе обращать внимание на глаголы, в каком времени они стоят, как они используются, а дальше просто заучивать и практиковать многократно вслух вот эти готовые фразы. То есть, да, вы понимаете, что это present perfect, have had, и используется он здесь потому, что мы говорим в течение какого времени уже к настоящему моменту есть у человека кашель, а потом просто многократно повторить. If you've had a cough for more than 3 weeks. If you've had a cough for more than 3 weeks. И понимать, что это означает, если у вас есть кашель в течение более чем 3 недель. Your cough is particularly severe. Your cough is particularly severe. Буквально, если ваш кашель очень или особенно тяжелый. То есть вы кашляете очень сильно. You cough up blood. И здесь у нас с вами появляется не просто cough, а cough up. И здесь cough – это уже глагол. Просто cough – это кашлять, а cough up – это откашливать. Up – это буквально вверх. И получается кашлять вверх, то есть откашливать. И откашливать кровь – это blood. И cough up blood. Ну и действительно это серьезное состояние. Надо обратиться к вашему GP. You experience shortness of breath. You experience shortness of breath. Вы испытываете, experience – это испытывать, или у вас есть, или вы чувствуете, или вы ощущаете shortness of breath. Shortness of breath – это одышка, а буквально короткость дыхания. Короткость дыхания. Shortness of breath. Не забудьте на конце межзубный «th». Breath. Breath. А вот здесь у нас с вами будет межзубный «the». Breathing. Breathing difficulties. Breathing difficulties, то есть какое-то затрудненное дыхание, or chest pain, или боль в груди, потому что эти признаки могут указывать на серьезные заболевания. If you have any other worrying symptoms, such as unexplained weight loss, a persistent change in your voice, or lumps or swellings in your neck. Если у вас есть какие-либо другие тревожные или беспокоящие вас симптомы, такие как необъяснимая или беспричинная потеря веса, weight – это вес, loss – это потеря, unexplained – это необъяснимое буквально или не имеющее причины, a persistent change in your voice – сохраняющееся, персистирующее изменение в голосе, voice – это голос. Обратите внимание, что слово change, изменение, используется с предлогом in, изменение в чем-то. Lumps. Lumps – это обычно какие-то узелки, образования, может быть увеличенные лимфоузлы. Swellings – это припухлости. In your neck – у вас на шее. If your GP is unsure what's causing your cough, they may refer you to a hospital specialist for an assessment. Если ваш семейный врач не уверен, не знает точно, что вызывает what's causing ваш кашель, они могут направить вас к специалисту для обследования или для оценки. Здесь мы с вами видим полезный глагол refer, направлять кого-то куда-то. Refer you to. Refer you to. И специалист это a specialist. Для чего? Для обследования, для оценки это for an assessment. For an assessment. They may also request some tests, such as a chest X-ray, allergy tests,
breathing tests, and an analysis of a sample of your phlegm to check for infection. Они, в смысле врачи, они могут также запросить некоторые анализы или назначить некоторые анализы, например, рентген грудной клетки, a chest X-ray, аллергические пробы, allergy tests, дыхательные пробы или оценка функций внешнего дыхания, breathing tests, и анализ образца мокроты, an analysis of a sample of your phlegm. Ну, здесь мы имеем в виду бак-посев. В медицинской литературе это обычно звучит как sputum culture, чтобы оценить, проверить на наличие чего-то, на наличие инфекции. Если после глагола check, после глагола проверять стоит предлог for, то это означает на наличие чего-то, на предмет чего-то. Итак, уважаемые коллеги, мы с вами разобрали небольшой отрывок из нашей группы ВКонтакте. И даже в этом коротком отрывке мы встретили много полезных, важных слов, которые вы можете использовать и в других ситуациях. Посмотрите это видео еще раз и выпишите себе те словосочетания, те фразы, которые могут пригодиться лично вам. И обязательно проговорите их вслух несколько раз. Если у вас остались какие-то вопросы, пишите. И к этому отрывку я также сделала подборку очень полезных видео с медицинскими лекциями на эту тему. Обязательно посмотрите, это поможет вам улучшить ваше понимание английской речи на слух, произношение и прояснит какие-то медицинские моменты. А в следующем видео мы с вами разберем более сложный, более профессиональный текст по теме кашель. И, пользуясь случаем, приглашаю вас на свои онлайн-курсы. У нас есть курсы общие медицинские для разного уровня, а также для узких специалистов. Успехов вам, друзья, в вашей профессии и во всех сферах вашей жизни.